Сидели раз старатели круг огонька в лесу. Четверо больших, а пятый парнишечка. Лет так 8, не больше. Федюнькой его звали. Давно всем спать пора, да разговор занятный пришелся. В артельке, видишь, один старик был, дедка Ефим. С молодых годов он из земли-то золотую крупку выбирал. Мало ли каких случаев у него бывало. Он и рассказывал, а старатели слушали. Отец уж сколько раз говорил Федюньке: ложился бы ты спать, парнишечку охота послушать. Погоди, тятенька, я маленечко еще посижу. Ну вот, кончил дедка Ефим рассказ. На месте костерка одни угольки остались, а старатели все сидят, да на эти угольки глядят. Вдруг из самой серединки вынырнула девчонка махненькая, вроде кукленки, а живая. Волосенки рыженькие, сарафанчик голубенький, и в руке платочек тоже с голуба. Поглядела девчонка веселыми глазками, блеснула зубенками, подбоченилась, платочком махнула и пошла плясать. И так у ней легко да ловко выходит, что и сказать нельзя. У старателей дух захватило. Глядят, не наглядятся, а сами молчат, будто задумались. Девчонка сперва по уголькам круги давала, потом, видно, ей тесно стало, пошире пошла. Старатели отодвигаются, дорогу дают, а девчонка как круг пройдет, так и подрастет маленько. Старатели дальше отодвигаются. Она еще круг даст и опять подрастет. Когда вовсе далеко отодвинулись, девчонка по промежуткам в охват людей пошла. С петлями у ней круги стали. Потом и вовсе за людей вышла и опять ровненько закружилась, а сама уже ростом с Федюньку. У большой сосны остановилась, топнула ножкой, зубенками блеснула, платочком махнула, как свистнула. Тут филин заухал, захохотал, и никакой девчонки не стало. Кабы одни большие сидели, так, может, ничего бы дальше и не случилось. Каждый, видишь, подумал, вот до чего на огонь загляделся, в глазах заребило. Неведомо, что померещится с устатку-то. Один Федюнька этого не подумал и спрашивает у отца: «Тятя, тятя, это кто?» Это филин. Кому больше-то? Неужто не слыхал, как он ухает? Да не про филина я. Его поди-ка знаю и ни капельки не боюсь. Ты мне про девчонку скажи. Да про какую девчонку? Как про какую? А вот которая на углях плясала. Еще ты и все отодвигались, как она широким кругом-то пошла. Ну-ка скажи. Какого она росту была? Ну-ка, скажи.
Какого росту? Какого? Ну, сперва-то не больше моей ладошки. А под конец чуть не с меня стало. А ведь я, Тюнька, точь-в-точь такое ж диво видел. Верно, Тюнька, и я видел. Ага. Ну, а ты, детка Ефим, что скажешь? А то и скажу, что это же видел, додумал, померещилось мне, выходит и впрямь, огневушка-поскакушка приходила. Вот ведь. Какая поскакушка? Какая, деда? Слыхал от стариков, что есть такой знак на золото, вроде маленькой девчонки, которая пляшет. Где такая поскакушка покажется, там и золото. Не сильное золото, зато грудное и не пластом лежит, а вроде редьки посажено. Сверху, значит, пошире круг, а дальше все меньше, да меньше и на нет сойдет. Ну, выроешь эту редьку золотого песку, и больше на том месте делать нечего. Только вот забыл, в котором месте ту редьку искать. То ли где поскакушка вынырнет, то ли где она в землю уйдет. Это дело в наших руках. Завтра пробьем дудку сперва на месте костерка, а потом под сосной спробуем. Тогда и увидим, пустяшный твой разговор или в самом деле что на пользу есть. Ага. С этим и спать легли. Федюнька тоже калачиком свернулся, а сам думает, над чем это филин хохотал. Хотел у детка Ефима спросить, да он уж похрапывать принялся. Проснулся Федюнька на другой день, поздненько, и видит на вчерашнем огневище большая дудка вырыта. А старатели стоят у четырех больших сосен, и все говорят одно. Вот на этом самом месте в землю ушла. Вот на этом месте копать надо. Да как же так? Вот здесь. Вот здесь. Что вы? Чего ты, Феденька? Дяденьки, ну, забыли, видно. Вовсе поскакушка под этой вот сосной остановилась. Вот, под этой, тут и ножкой притопнула. Ну вот. Забыли, видно. Пятый пробудился, пятое место говорит. Да был бы десятый, десятый указал. Да пустое, видать, дело, бросить надо. Фу. Видать, пустое. Ох-ох-ох-ох-ох, все-таки на всех местах испытали, а удачи не вышло. Обманное, видно, твое счастье, Федюнька. Это деда Филин помешал. Он наше счастье обухал да обхохотал. А, Филин тут не причина. А вот и причина. Нет, не причина. Нет, причина. Не причина, говорит. Это Филин виноват. Филин. Он наше счастье обухал да обхохотал. Филин не причина. А я слышал. Ты птица, зачем ты его? Спорить-то вовсе без толку. Старый да малый, оба не знают. А мы, дураки, их слушаем да не теряем. С той вот поры старика и прозвали Ефим Золотая Редька, а Федюньку Тюнькой-поскакушкой. Ребятишки заводские узнали, проходу не дают. А Федюньке обидно показалось. Он и дрался, и ругался, и ревел не раз. А ребятишки пуще того дразнят. Хоть домой с прииска не ходи. Тут еще перемена жизни у Федюньки вышла. Отец-то у него женился. Мачеха попалась, прям сказать, медведица. Федюньку и вовсе от дома отшибла. Детка Ефим тоже нечасто домой с прииска бегал. Намается за неделю, ему и неохота идти старые ноги колотить. Да и некому было. Один жил. Вот у них и повелось. Как суббота, старатели домой, а детка Ефим с Федюнькой на прииске останутся. Что делать-то? Ну, разговаривают о том, о другом. Детка Ефим рассказывал побывальщины разные. Учил Федюньку, по каким лагам
золото искать и прочь такое. Случалось, и про поскакушку вспомнят, и все у них гладко да дружно. В одном сговориться не могут. Федюнька говорит, что Филин всей неудачи причина. А дедка Ефим говорит, вовсе не причина. Раз так-то заспорили, дело еще на свету было, при солнышке. У балагана все-таки огонек был от комаров курева. Огонь чуть видно, а дыму много. Глядят, в дыму появилась махонькая девчонка. Точь-в-точь такая же, как тот раз, только сарафанчик потемнее и платочек тоже. Поглядела веселыми глазками, зубенками блеснула, платочком махнула, ножкой притопнула и давай плясать. Сперва круги маленькие давала, потом больше, да больше, а сама подрастать стала. Балаган на пути пришелся, только это ей не помеха. Идет, будто балагана и нет. Кружилась, кружилась, и как ростом с Федюньку стала, так и остановилась у большой сосны. Усмехнулась, ножкой притопнула, платочком махнула, как свистнула. И сейчас же Филин за ухо захохотал. Откуда Филину быть, коли солнышко еще не закатилось? Вот видишь? Опять Филин наше счастье спугнул. Поскакушка-то, может, от этого Филина и убежала? А ты разве видел поскакушку? А ты разве не видел? Видел. И я видел. Ага. Начали они тут друг дружку расспрашивать. Кто что видел, все сошлось. Только место, где девчонка в землю ушла, у разных сосен указывают. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Видно, нет ничего. Одна это наша думка. Только сказал, а из-под дерна по балагану дым повалил. Кинулись, а там дерник под деревом затлел. По счастью, вода близко была. Живо залили, все в сохранности осталось. Одни дедовы рукавицы обгорели. Схватил Федюнька рукавицы и видит, дырки на них, как следочки от маленьких ног. Это деда, по-твоему, что? Тоже думка, да? Эх, правда твоя, Федюнька, знак верный, поскакушка была. Поскакушка была! Придется, видно, завтра опять ямы бить, счастье пытать. В воскресенье и занялись этим с утра. Три ямы вырыли, ничего не нашли. Эх, да, наше-то счастье. Людям смех. Это он, пучеглазый. Филин наше счастье обухал да обхохотал. Может, и Филин. Эх, вот бы его палкой, палкой! В понедельник старатели прибежали, видят свежие ямы у самого балагана. Сразу догадались, в чем дело. Смеются над стариком-то. Редька редьку искал, а ничего не нашел. Ничего не нашел. Потом увидели, что в балагане пожар начинался.
Давай их ругать обоих. Федюнькин отец зверем на парнишку накинулся. Чуть не поколотил, да детка Ефим застоял. Постыдился бы мальчонку строжить. Без того он у тебя боится домой ходить. Задразнили да загрызли парнишка. Да и какая его вина? Я поди-ка оставался с меня и спрашивай, коли у тебя урон какой случился. Залу видно, из трубки высыпал с огоньком, вот и загорелась. Моя оплошка, мой ответ. Отчитал так-то Федюнькиного отца. Потом и говорит парнишку, как никого из больших близко не было. Эх, Федюнька, Федюнька, смеется над нами поскакушка. Другой раз случится увидеть, так ей в глаза надо плюнуть. Пускай людей с пути не сбивает, да насмех не ставит. Детка, она не со зла. Филин ей вредит. Ну, твое дело. А только я больше ямы бить не стану. Побаловался и хватит. Немолодые мои годы за поскакушкой скакать. Деда, ну, ты, деда, не сердись на нее. Она вон какая веселая да хорошая. Счастье бы нам открыла, кабы не Филин. Да, то-то она счастье тебе открыла. Хоть домой не ходи. А как она, деда, ловко пляшет, а? Ну, пляшет-то ловко. Да нам от этого ни жарко, ни холодно. Ту и глядеть неохота. Ой, деда, я бы хоть час поглядел. А ты, деда, отворотишься, и поглядеть тебе не любо. Ну, как не любо? Ох, и упорный ты, парнишка, ох, и упорный. Что в головенку попало, то и засело. Будешь вот, что мое же дело, всю жизнь мыкаться, за счастьем гоняться, а его, может, вовсе и нету. Как нету? Коли я своими глазами видел. Ну, как знаешь, а я тебе не попутчик, набегался, ноги заболели. Я тебе не попутчик. Деда, ну, поскакушка-то не виновата, Поспорили, а дружбу вести не перестали. Детка Ефим по работе сноровлял Федюньке, показывал, а в свободные часы о всяких случаях рассказывал. Учил, значит, как жить-то надо. И самые веселые у них те дни были, как они вдвоем на прииске оставались. Зима загнала старателей по домам. Рассовал их приказчик по работам, куда пришлось. А Федюнька по малолетству дома остался. Только ему дома-то не сладко. Тут еще новая беда пришла. Отца на заводе покалечила. В больничную казарму его унесли, ни жив, ни мертв лежит. Мачеха и вовсе медведицей стала. Загрызла Федюньку. Терпел он, терпел, да и говорит, пойду не то я к детку Ефиму жить. Надел тут Федюня пимишки, шубейку-ветродойку покромкой покрепче затянул. Хотел отцовскую шапку надеть, да мачеха не дала. Натянул тогда свою, из которой давно вырос, и пошел. На улице первым делом парнишки налетели, дразниться стали. Тюнька-пускатушка! Федюня, знай, идет своей дорогой. Скажи про девчонку-то! Про девчонку-то скажи! Эй, вы! Несмышленыши! Несмышленыши вы! Федюнька, ты куда это идешь? А куда идешь-то? К детку Ефиму. И это к золотой редьке. Кому редька? Мне, детка. Далеко ведь. Да еще заблудишься. Знаю, поди-ка дорогу. Ну, замерзнешь. Видишь, стужа какая. Да, а у тебя, смотри-ка, и рукавиц-то нету.
Рукавиц нет, да руки есть. И рукава не отпали. Засуну руки в рукава. Вот так. Только и дело. Не догадались? Ребятам занятно показалось, как Федюнька разговаривает. Они и стали спрашивать по-хорошему. Федюнька! А, Федюнька, ты правда пускакушку в огне видел? Правда видел пускакушку-то? И в огне видел, и в дыму видел. Может, и еще где увижу. Расскажи, Федюнька. Федюнька, расскажи. Федюнька, расскажи. Федюнька. Да рассказывать-то не досуг. Сказал Федюнька, да и зашагал дальше. Детка Ефим то ли в косом броду, то ли в северной жил. На самом выезде, сказывают, избушка стояла. Еще перед окошком сосна бортевая росла. Далеконько все-таки, а время холодное, самая середина зимы. Подзамерз наш Федюнюшка, но дошагал все-таки. Только ему за дверную скобку взяться, вдруг слышит. Оглянулся. На дороге снежок крутится, а в нем чуть клубочек. И похож тот клубочек на пускакушку. Побежал Федюня поближе разглядеть, а клубочек уж далеко. Федюня за ним, он того дальше. Бежал, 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 бежал за клубочком. Да и забрался в незнакомое место. Глядит, пустоплесье какое-то, а кругом лес густой. Посередине пустоплёсья берёза старая, будто и вовсе не живая. Снег около неё намело, гора горой. Клубочек подкатился к этой берёзе, да вокруг неё и кружится, кружится. Федюнька в азарте-то не поглядел, что тут и тропочки нет. Полез по цельному снегу. Сколько, думает, бежал, не уж спятится. Добрался-таки до березы, а клубочек и рассыпался. Снеговой пылью Федюньке в глаза брызнул. Чуть не заревел от обиды Федюнька. Вдруг у самой его ноги снег воронкой до земли протаял. Федюнька видит на дне воронки-то пускакушка. Веселенько поглядела, усмехнулась, ласково платочку махнула и пошла плясать. А снег от нее бегом побежал, где ей ножку поставить, там трава зеленая, да цветы лесные. Обошла круг, тепло Федюньке стало, а пускакушка шире да шире круг берет. Сама подрастет, и полянка в снегу все больше да больше. На березе уж листочки зашумели, пускакушка того больше старается, припевать стала. У меня тепло, у меня светло, краснолетечко. А сама волчком да волчком, сарафанчик пузырем. Когда ростом с Федюнькой выровнялась, полянка в снегу вовсе большая стала, а на березе птички запели. Жарынь, как в самый горячий день летом, у Федюньки с носу пот каплет. Шапчонку свою Федюнька давно снял, хотел и шубенку сбросить. Ты, парень, побереги тепло-то. Лучше о том подумай, как назад выберешься.
сама завела, сама выведешь. Ловкий какой. А если мне не досуг? Найдешь время, я подожду. Возьми-ка лучше лопатку, она тебя в снегу согреет и домой выведет. Поглядел Федюнька, у березы лопатка старая валяется, и заржавела вся, и черенок расколотый. Взял Федюнька лопатку. Гляди, из рук не выпусти, крепче, крепче держи, да дорогу-то примечай. Назад тебя лопата не поведет, а ведь придешь весной-то. А как же? Непременно прибежим с детком Ефимом. Как весна, так мы и тут. Ты тоже приходи поплясать. Не время мне, сам уж пляши. А детка Ефим пусть притопывает. Какая у тебя работа? Не видишь, зимой лето делаю, да таких, как ты, работничков забавляю. Думаешь, легко? Сама засмеялась, вернулась волчком и платочком махнула, как свистнула. И девчонки нет, и полянки нет. И береза стоит голым-голёшенько, как неживая. На вершине филин сидит, кричать не кричит, а башкой ворочает. Вокруг березы снегу намело, гора горой. В снегу чуть не по горло провалился Федюнька. И лопаткой на филина машут. Эх ты! От поскакушки на лето только то и осталось, что черенок у Федюньки в руках вовсе теплый, даже горячий. И рукам тепло, и всему телу весело. Потянула тут лопата Федюньку и сразу из снега выволокла. Сперва Федюнька чуть не выпустил лопату из рук, потом наловчился, и дело гладко пошло. Ух ты! Где пешком за лопатой идет, где волоком тащится. Забавно это Федюньке. А приметки ставить не забывает. Это ему тоже легонько далось. Чуть подумать засечку сделать. Лопата сейчас тюк-тюк. И две равнешеньких зарубочки готовы. Привела лопатка Федюньку к деду Ефиму затемно. Рассказал Федюнька про случай, а старик не верит. Ой, не верю, ой, не верю, не верю. Посмотри, вон лопатку-то, в сенках она поставлена. Принес дедка Ефим лопатку, да и углядел по ржавчине-то. Золотые таракашки посажены, целых 6 штук. Золотые? А место-то найдешь, найдешь место-то. Как не найти, коли дорога замечена? На другой день дедка Ефим раздобыл лыжи у знакомого охотника. Сходили честь честью. По зарубкам-то ловко до места добрались. Вовсе повеселел дедка Ефим. Сдал он золотых таракашков тайному купцу и прожили ту зиму безбедно. Как весна пришла, побежали к старой березе. Ну и что? С первой лопатки такой песок пошел, что хоть не промывая, прям руками золотины выбирай. Дедка Ефим даже поплясал на радостях. Ну, прихранить богатство не сумели, конечно. Федюнька малолеток, а Ефим хоть и старик, а тоже простота. Народ со всех сторон кинулся. Потом, понятно, всех согнали начисто, и барин за себя это место перевел. Недаром, видно, филин башкой-то ворочал. Все-таки дедка Ефим с Федюнькой хлебнули маленько из первого ковшечка.
Годов с пяток в достатке прожили. Вспоминали поскакушку. Еще бы, показалось разок, а, Федюнька? А как она, деда, ловко пляшет. Я бы хоть сейчас поглядел. Ну, не случилось больше. А прииск тот и посейчас зовется Поскакушинской. Thank you.